Львов – город, где Генгадзе был действительно достаточно известной персоной. Здесь он учился, здесь начинал свою журналистскую карьеру. Позже, когда Георгий работал уже в Киеве, здесь следили за его телевизионными сюжетами и отмечали активное участие в телевизионных программах. Именно в Львове, городе, где Гия был достаточно узнаваемой фигурой, появились свидетели, которые утверждают, что видели его после 16 сентября 2000 года. Бывшая сокурсница по Львовскому университету не сразу сообщила следствию, что якобы видела Георгия в понедельник 18 сентября на пересечении двух центральных львовских улиц. Говорит, что боялась ему навредить. Сегодня Галина от своих показаний вообще отказалась. Жалуется, что коллеги и соседи травят ее и семью, обвиняют во вранье. Я побачила Георгия, але у него был такой вырос лица, лица, он куда-то, как бы, крис, понимаете, где-то и такой перляканный вырос лица был. Меня это удивляло, я так стала и за ним так, пока его його ще бачила, так дивилась, ну, И, але думаю, я спешу, может, второй раз поговорю, что он такой был переляканный. Наталья Дасько утверждает, что знала Георгия еще в начале 90-х, когда работала в региональной организации народного руха. В темном коридоре львовского отделения Приватбанка ей показалось, что бегущий навстречу мужчина Георгий Гангадзе. А він почав так ховатися, ховатися, я так за голову взялася, він так ховається, ховається в бороду, розвертається і біжить вниз. А Оля каже, трохи мене, кудись що, що, що чого він від вас ховається? Він мене пізнав напевно. Чого він від вас ховається? чого? І я почала кричати: Георгій, Гія, Жорик.